Короче, в ближайшее время, короче, видос выйдет. Видите, короче, тут... Короче, разобрал я уже. Друзья, я нашел выход, короче. Вытянуть, короче, заменю сейчас другой. Друзья, вытянул я, короче. Так, ну, короче, я тут двумя руками сейчас ее вытяну. Пацаны, я попал, короче. Так, короче, друзья, значит, немножко я тут пыль оттер. Ну, короче, где воздуховод. Фу, и так, друзья, короче, спасибо за просмотр. Оскара! Оскара! Всем привет, друзья. Еще давно не виделись, да, с Нового года? Ну что, привет, друзья. Что, давно не виделись? С прошлого года уже, да? Кстати, с наступившим Новым годом вас. И те, кто говорят, что там, допустим, в новом году вот все будет лучше, там, мне кажется, это все чушь, просто все зависит от действий, от ваших. Если вы, допустим, делаете определенные действия какие-то и думаете, что в новом году все будет лучше, то, мне кажется, это чуть-чуть неправильно, потому что, ну, от года ничего не зависит, по сути, да, зависит от вас. Ладно, я чуть отклонился от темы. Короче, тем временем у меня тут в гараже уже запорожца нет. Стоит моя колымашка. Получается, что, я запорожец выгнал. И у меня тут печка сломалась. Сейчас на улице морозяка. Сломалась печка. Вот, нужно будет сейчас сделать печку и торпеду. Наверное, буду все-таки снимать, потому что она скрипит. Чуть-чуть поделаю тоже. Вот. Запорожец я пока перегнал в другой гараж. Уже видео по нему очень скоро. Я бы уже выпустил. Я уже хотел выпустить этот видос. Но я чуть заболел опять, как всегда. Вот, поэтому чуть затянулся. Вот, там подготовка к покраске идет. Уже очень много сделано. Ну, в ближайшее время, короче, видос выйдет. Вот, а тем временем, сейчас пока я займусь своей машиной. Посмотрим, что там печка не греет. Я думаю, что все-таки радиатор этой печки забитый. Сейчас сниму, антифриз надо будет еще поменять. И посмотрим, заработает или нет. Так, ребята, небольшой спойлер. Что у меня тут в подвале? Так вот уже выглядит все. Нужно докрасить стены будет и пол. Тоже стяжку, наверное, какой-то делать. Ну, потолок вообще нравится мне. Так что будет вот так смотреться все четко. Так, отсюда попадаем в яму. Надо слить антифриз. Не знаю, что-нибудь увидите, тут не увидите. Короче, тут надо патрубок сейчас стянуть и слить быстренько все. Ну, как всегда, как всегда, весь выпачкался. Ну, что-то сливается так. Да. Ничего не видно. Я уже лампочку просто прикрепил, так бы показал. Надо еще лампочку будет купить в яму сюда. Такую переносную какую-нибудь. Так, сейчас надо понадавливать всякие шланы. Тут выкрутим штуцер. О, пошла. Блять, на пол. Ну, конечно, конечно. Куда же еще? Ой, ёпта. Толку, что там ведро подставлено. Ладно, с этим надо будет еще работать, как-то удобство наводить. Так, сейчас фонарик возьму. Текс. Короче, сам радиатор печки находится, блин, как всегда, хрен знает где. В общем, нужно сейчас будет снять эту пластину железную, вот эту вот.
потом как-нибудь его откручивать. Кстати, друзья, зацените новый наборчик инструментика. Аж хочется поработать. Да? Подарок. Так. Надо чуть дровишек подкинуть в печечку. Кстати, печка греет классно вообще. Плавит. Плавит металл. Ну, сама себя не плавит, слава богу. Так, ладно, продолжаем. Выкрутил уже 2 болтика. Сейчас там, как всегда, не подлезть нельзя. Ладно, сейчас буду пробовать. Короче, разобрал я уже. И тут снял, думал, короче, подлезть. Здесь никуда не подлезешь, там, вон сбоку прямо оно. Пластина железная находится. Сейчас, где она там? Короче, там она слева. Никуда не подлезть. Разобрал, блин, почти пол торпеды уже. Ладно, сейчас буду так попытаться снизу опять добраться. Да, не так-то просто, конечно, как кажется на первый взгляд. Друзья, я нашел выход, короче. Вот мне вот этот надо, вот эти 2 болта нужно открутить. Ну, 2 гайки. Короче, снизу вообще никак не подлазить, не подлезть. А сверху, в принципе, нормально. Вот. Так что сейчас откручиваем и буду снимать радиатор печки. Блин, а затянуто так-то не слабо было. Есть. Фух, еще собрать бы как-то, да, назад. Потому что я в шоке. Ладно, продолжаем. Итак, вытащил я эту пластину. Вот он. Долгожданный радиатор печки. Сейчас 3 болтика или 2, сколько держится. На 3, наверное, болтах. И потом вот эти шланги надо вытянуть, короче, заменю, сейчас другой поставлю. Друзья, вытянул я, короче, этот радиатор прилипший. Ну, он там забитый, наверное, точно был, потому что он еле вообще вылез со своих пазов. То есть я думаю, что его очень давно не меняли. И так я в него подул, он вообще не дуется, он забитый. Сейчас чуть чайка попью и продолжим. Все-таки круто, когда вот так своя печечка. Особенно, когда ты ее сам сделал. Класс. Новый радиатор. Здесь тут распаковочку сделал. Ну, в принципе, просто я хотел узнать, в комплекте есть, а я не посмотрел. Какое-то уплотнение есть. И колечки должны быть просто там резиновые. Вот есть ли они? О, есть. Отлично, это я не глянул. Вот эти колечки надо, главное, заменить. Тут даже болтики есть новые. Болтики старые поставил. Ну, в принципе, такой же. Только китайский уже взял. Ну, посмотрим. Короче, друзья, только что такой фейл был.
Не могу снять руль, ну, не знаю, короче, тут же подушка вроде должна стоять у меня. Перерыл весь интернет, ни хрена нету. Весь YouTube оказывается, короче, у меня тут даже подушки нету, представляете? Я что-то всегда думал, блин, подушка, потому что, ну, тут сигнал должен быть, а сигнал вот сбоку стоит. И мне предыдущий собственник говорил там, что тут подушка, типа, стоит. Поэтому я боялся руль снимать. А мне, чтобы снять торпеду, сейчас я хочу ее проклеить, нужно руль снять. Оказывается, тут просто вот такая вот заглушка. Пык. И все. Вообще спокойно. Ладно, сейчас сниму руль. Так, собрал я супер ключ для снятия руля. Пробуем. Так, что-то не получится. О, пошел. Вообще спокойно снялся. Теперь такая фишка остается. Надо вот эти переключатели снять. Их уже когда-то снимал. Так вроде торпеда не трещит, но я уже просто не хочу сюда возвращаться. Можно было бы тут позатягивать болтики. Но я хочу ее сейчас снять, проклеить уже. И вот эти всякие вот каналы, которые дуют, ну тоже их там герметично чем-то заделать, чтобы уже к этому не возвращаться. Потому что сейчас холодно, хочется в теплой машине покататься. Фух, момент истины. Все открутил. О, пошла. Вот она шевелится уже все. Так, ну короче, я тут двумя руками сейчас ее вытяну и покажу, что тут получилось. Пацаны, я попал, короче, смотрите. Ё-моё. Все снял. Короче, что я снял? Во-первых, чтобы тут все почистить. И вот я, ну, тут когда-то подлаживал такие, типа как поролоночки, но они все равно, она скрипит иногда, панель, то есть я тоже поподлаживаю. Потом все вот эти трубки нужно будет загерметизировать тоже нормально. Посмотрю, как лучше сделать, там может что-нибудь понаматываю. Еще одна причина — вентилятор. У меня иногда бывает, он скрипит, когда крутится. И будет проще собрать, наверное, назад тоже вот, ну, вот эту вот пластину прикрепить, тут сбоку все вот эти провода. Вот. В принципе, как бы можно было снять сразу панель, да, и не морочить себе голову. Вот там вот просто взять радиатор этот заменить, но я как бы не знал, буду я снимать ее, не буду. А сейчас решил уже, это, наверное, все-таки сниму. Тут сейчас зашумим что-нибудь. Шумка там есть чуть-чуть. Хотя, в принципе, тут даже шумить негде просто. Ну вот где тут шумить? Вот здесь сверху, где тут шумить? Ну, чуть-чуть могу там. Да, вот здесь, возле пассажира можно. Тут, кстати, сейчас посмотрим. Да не, вроде. Я думал, уже видно улицу. Тут все нормально, плотненько сидит. Хотя бы чуть пыляку вытереть. Да. По торпеде, короче, тоже, наверное, с другой стороны ее зашумлю. Сейчас я сейчас я пока вынес. Сейчас здесь разберусь, потом буду торпеду мыть, покажу вам, что там с ней. Так, короче, друзья, значит, немножко я тут пыль оттер. Вентилятор там посмотрел, чтобы он там чуть-чуть черкался об корпусом, поправил. И вот, значит, вот такие сделал с шумки, поклеил на места крепления, где
торпеда будет ставиться. Я, кстати, думал, что тут вообще шумки нет. А вот это вот, смотрите, это заводская шумка. Я не знаю, ну, реально заводская шумка. То есть на нее я не вижу смысла наклеивать эту шумо- или виброизоляцию. Я не знаю, что это. Потому что надо, если сделать нормальную, это полностью всю снимать старую вот эту заводскую. И потом уже под нее на металл наклеивать. Вот поэтому я пока все вот такие места, где будет торпеда с металлом соприкасаться, заклеил. Сейчас еще вот таким поролончиком на торпеде. Сейчас. Так, в этом месте вот, блин, тут не видно ничего. Ну, короче, где воздуховоды, я сейчас все поролончиком обклею. Буду ставить назад. Потом нужно будет залить антифриз. Закрутить там то, что я сливал, горловину, эту шлангу. Залить антифриз и, короче, надо сначала еще проводку всю подсоединить. Тут работы, короче, жесть еще. Все, ладно, сейчас поставлю торпеду, включусь. Фу, итак, друзья, короче, грязный я как чума. Уставший, но поставил я эту торпеду уже. Вот, короче, в чем прикол? Стеклоподъемники неправильно подключил, у меня сгорел предохранитель, а, блин, он установлен под торпедой опять. Я пока его нашел, но уже не снимал торпеду. Нашел предохранитель, поменял. Вроде стеклоподъемники работают. Так, сейчас там защиту поставил, надо будет залить антифриза и проверить, работает печка или не работает. Уже на улице темень. Фух. Ладно, сейчас я быстренько залью, прогрею, буду прогревать, включусь. Фух, короче, друзья, все собрал. Сейчас пробку выгнал уже. Печка греет теплым. Отлично. Салон вроде как собрал. Ну, вот эти фишки осталось еще докинуть, это уже потом. Все, вроде бы. Погнал я, короче, домой, это уже жена зовет. Говорит, ты что там вообще офигел? Ну ладно, все, всем удачи. Хорошего вечера. Спасибо за просмотр.